Я вам говорила, что решения есть разные, Есть решения и в пользу подвеска, много очень решений, и не в пользу подвеска. Таких Много решений не его пользу Лично я восстанавливала, я вам хочу сказать, не в пользу подвеска, мне его вынесли суток минут. Это решение. Да, я там, я направлю, вы вы да? направили на новое решение. По каждому делу вот, стараются разбираться, и там будут вот, где то малейшие основания, чтобы защитить права людей, которые ну, интересно обманывать. Вот. И там суды принимают решение в пользу этих людей. Но, к сожалению, вы же понимаете, у подвеска штат же юристом работал. Поэтому, ж, вы же понимаете, как там составлены правовые документы. А для нас же, для суда, в первую очередь, это доказательство. И поэтому, если у суда нет никаких доказательств, суды вы, вы не представляете, как каждый судья переживает, вот, входит в ваше положение, в котором вы оказались. Но, тем не менее, нам их отменяют, отменяют, отменяют. И поэтому, мы быть, в последнее время действительно много вот, решений, которые пошли в пользу политики. Лишь потому, что они, нам их все отменяет э, суд Конституционной инстанции. В том числе даже суд Верховный отменил нам приостановление. Мы приостановили спор, э, приостановили спор до разрешения другого спора, который был, там, ну, мог быть, в пользу гражданина постановы. Подейска, да. так нам даже Верховный суд отменил тоже то несчастное приостановление. Поэтому, то есть нам надо ехать в Верховный суд? Ну, надо да. что-то делать, конечно. Надо, конечно. Да. Да. Ну вот как нам быть на Да, посмотрите, вот у нас, мы, вспомните, мы с вами говорили, не значит, не был в, в отношении Подейска приговор. да, были там указаны в 2016 -го. -го года были указаны квартиры которые были мошенническим путем по тем как бы квартирам там нет вопроса они были предметом рассмотрения уголовного дела предметом мошенничества там по всем по всем тем квартирам решение могут быть только в пользу гражданина который да. был обманут мы тогда говорили что еще там 150 или сколько квартир и тоже которыми он завладел мошенническим путем, и второй эпизод тоже находится в прокуратуре, мы тогда говорим. Сейчас два эпизода уже в суде в Киеве. Ага, уже передали. Они вот, вот мусульман и да? вот, да. вот, мусор, и суду, да? вот Агазоль, Мадина и ага. Диканова, два человека. Вот сейчас 11 эпизодов, 11, когда судовая закончилась. закончилась, мы уже ознакомились. Вот будут, может, на этой неделе уже будут в киевский суд передавать. передавать. Значит, получается, эти, по этим квартирам тоже будут защищены интересы, даже если есть решение судебные по ним. То башкирский да, вот лично. Я всем проиграла. Теперь вот. Буду, уже да, потом, наверное, вот правильно. Это будет являться. Я это будет являться основанием для отмены. Для отмены, пересмотра этого решения... Должна, да, оно уже оставлено, если будет приговор. Но Всегда он нашел, 5 мы с вами ждем будет. этот приговор. Конечно. Теперь ждем этот приговор по этим квартирам. Теперь по тем квартирам, которым, по которым нет уголовного дела. Вот там только мы можем принимать решение, выходя из гражданской правовых отношений. Если ну, есть за что... -то. Недавно у в был. Что? И приняли вы... Ну, приняли все в селиться. его пользу. Вот 27-го... Селиться она, встан, она. А. она хотела. Я подала на вселение. Вот, адвокат мой подал. Первая инстанция, апелляция. Да. Роман, все отказали. Все отказали. Я собственница. Все. Приложили все документы, все доказы. Все. И все равно приняли решение в его пользу. Сейчас я буду подавать касацию, естественно. Буду жалобу касационную ну а как это, что отказались ли вы собственницы? А вот, я не знаю, почему отказали. Да. я хотела, вот я пришла к вам, хочу... Вот надо взглянуть решение. Почему? Надо взглянуть решение. Нет, потому что, тут не, не видят нарушения. А Давайте. ты мне давала но... И по сразу у меня все, все, вот все, все, Но квартира, на посуду все, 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 но квартира находится под сигнализацией. Он меня не пускает в квартиру. Я приезжаю, открываю ключами, он мне дал ключи. Я селена официально. Суд исполняет, если Я есть ошибка. По что мне делать с сигнализацией? Значит, надо вот вызвать работников милиции, и присутствие работников милиции, чтобы они составляли, что вам чинят препятствия к пользованию тем же помещением, куда вы вселенной. Можно одну Девушки к нам обратились, то есть помочь юридическим да, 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 консультациям да. и так далее. Вам конкретно плана вопрос? То есть сейчас все дела объединены, они угу. переданы на рассмотрение в Киевский районный суд. Уголовные. Да, уголовные дела. Вот, Хорошо, э э пушкин, у девушек есть подозрение, что дело это будет рассматриваться либо очень долго, либо будет затягиваться, либо будут еще какие-то э инструменты давления там, с другой mm -hmm. стороны на суде и так далее. Мы знаем, что э Грашева является куратором киевского районного суда. То есть как можно с вами наладить какую-то такую диалог, что можно так сказать, чтобы в дальнейшем, если будут какие-то возникать вопросы по работе Киевского районного суда, чтобы непосредственно не к вам обращаться, а к куратору, либо как-то это можно было воздействовать на Киевский районный ну, суд, конечно, если это Киевский Вы что, не понимаете, что воздействовать никак не можем? Но что касается сроков рассмотрения рассмотрении может быть диалог, но, ну, он, наверное, может, обратить на внимание, помощь, в том числе, да, да, на Даня методичной допомоги, в том числе, это самое, без вопросов, я предупрежу, хорошо, можно. Ну, что, на что касается рассмотрения. Что касается гражданских дел, я говорю, тут можно друг говорить по каждому конкретному делу. Потому что это ж не то, что там пришли все вместе, все вместе заключили один доморзаймы, например. А Это по каждому конкретному делу, по каждому конкретному делу законодательства, ну, по каждому конкретному делу какие-то разные доказательства. Поэтому тут надо исходить из каждого конкретного. Когда мы будем знать уже точно, на каких судьях будет расписано, то есть какие будут сроки, даты, то да, чтобы можно да. было встретиться ну, еще раз ну, и говорить ну, все ну, конечно, ну, немножко, ну. Потому что я прекрасно понимаю, мы что мы повлиять на лист, это. Мы, на данный мы момент, в диалоге открытый и в этой ситуации, когда люди остались без жилья, мы все ну из-за из чего? А, да. Потому что когда эти пять квартир уже ходили э, впереди нас, да, и да. год раз апелляция была, то ему был суд, то судья и Да, мы апелляционном суде передавали, конечно, но вы понимаете, да. что то вы... судья не понравился, отводы отводы, да, отводы, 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 и наверное весь апелляционный суд, все тройки уже прошли, не решено, ну это же почему оно так еще и получилось, что у нас же в судебной палате по уголовным делам было 48 судей. Осталось 15 судей, 14 даже, 14 судей. И оно, судью, в отставку, дело, один судья выпадает, начинается все сначала. А он пока он... это все шло, он делал свои дела. Да, еще ну, ну, он, ну, даже ж, кроме этого не успокоился. Он же фирму организовал. А а еще это, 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 понимаете, наши квартиры, вот у моей квартиры два ареста. на фирму недвижимости. 90 объектов он взял в конце 2016 -го года. Все были арестованы. Мы с прокуратурой на все квартиры наложили арест. Аресты. Пока ну, нет, уголовное это дело да, пока не закончится. Он, закончится. Да, да. он берет все равно фильм. в Киев находит парень. нотариуса когда решает и там заходит в часть квартир на фирму, часть квартир на вас. Мои устроенные Мы были собственниками квартиры. Мы были готовы и дальше, как бы это. Ну, что же это такое делается? Обменяются реестры. У вас приезд. Он говорит, не надо, представление. Она Говорит, папа. Я, Мы же это в прокуратуре все это аж озвучивали. Правы, Уже не начали завели. Ну да. как? Это 388. Это ну, незаконно. Незаконно. -то ну тоже почему-то прокуратура нашла только в его собственности две квартиры на нем и одну обеспалу. Арестовывали 200 объектов. Вот было 200, когда первый приговор был арестовывал уже апелляционный суд, арестовывал. Да, мы же налагали арест. А куда налагали арест. Мы налагали арест. А во что нашла только две квартиры задорожной на момент вынесения приговора задорожной? И в Медоровой, и Козловской, который по приговору суда, он осужден. Три квартиры, а где остальные 190? правильно, что вы прибегаете общественным да, конечно. данным правоотношениям, потому что все действительно не так просто. Если вот вы говорите, что наложено вот перед судом да, судом ареста, они а замуж не отчетливо, это явно незаконно. Поэтому... А даже вот из этой пятерки человек, там есть Козловская женщина, все, она выиграла уголовку, признали факт мошенничества. Ну, Среди пяти дел. Все, в этом же апреле 16 -го года. Он берет ее перед. Нет, не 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 ну стопроцентно незаконно, стопроцентно незаконно. Ну я вообще не понимаю, эти сделки надо оспаривать, эти сделки погода. надо оспаривать. Ну, ну, что я вам уже говорила и говорю, что все, что зависит от судей, от революционного суда, они все можно, что можно и не можно делать. Потому что каждый понимает, в каком вы положении. Каждая из судья, вот понимаете, я за своих судей ручаюсь, Вот, вот по-вашему даже Батричный я дам тоже дам, хотела, ну я посмотрю это определение по вашему, но я тоже думаю, там тоже нельзя ничего было. Ну надо его посмотреть. Ну надо посмотреть его, да. Продажи. Поэтому я, честно говоря, если хоть есть какие-то основания правовые, мы идем навстречу людям, которые пострадают. Ну, к сожалению, говорю, не всегда, не, можно всегда, не, всегда. не, всегда, не всегда можно что-то делать. Просто я поверьте пищу. нам, не всегда можно что-то сделать. Это я вам говорю как судья с 35-летним стажем. Иногда так все сделано, что он спица нет. А если мы цепляемся, нам обвиняют это в конституционном порядке. Вот он это приложил, вот это, к Верховный суд, когда неправильно там его держали, да, помните да, это было? помню, вот. да, да. и потом он поднял. Ну, там даже решение было европейское. Ну, европейское, на основе европейского. А, европейского, европейского. европейского. Да, было так да. с него ж не снято обвинение. Ну, просто не снято, конечно, просто там просто на мера, ну, мера пресечения там была ну там написано. Да, и он было. берет эти бумаги, приходит да, в апелляционный суд, где я приостановила выселение. Меня не приглашает Черкасов. Угу. Малинская выносит решение в мою пользу, потому что квартира приходили государственные исполнители и все, мы угу. приостановили это выселение. Потому что она не ему принадлежит, а уже государству после первой конфискации. Потом он приносит эту бумагу, меня не вызывать. Я даже не была оповещена. И быстро, в декабре месяце 2015 -го года Черкасов Мама только приходит, там, представитель, выносит решение, все, поддержать Федора нужна здесь, ну, в общем, когда, я не знаю, все равно, подвеска, он вращается в судебной системе, в исполнительной системе много-много лет, его родители, папа, мама, и, я не знаю, или вы отрабатываете, ну, я не лично вас вам говорю, я имею в вот, виду прокурорскую и вот эту всю систему. Вот, поверьте мне... Ну просто что такое это количество голос, людей. Я, не знаю, вы я понимаю, что такое. Мы, количество мы идем по правильному пути. Допустим, идем, идем, уголодный все идет. Бах, откуда ни возьмись, он берет арестованные квартиры. 11 человек. Смотрите, папа, смотрите, вы говорите, вот вы суть отрабатываете. Причем же тут суд? И суд наоборот вам арестовал эти квартиры. Апелляционный это суд. Я не в знаю, апелляционном это... суде их арестовал. Да. Так, и при чем же тут суд, если кто-то берет и какой-то нотариус их берет и оформляет новые сделки? Ну при чем же тут суд? Ну, вы, нет, наоборот, нет, вы не идите не в суд, суд их признает, эти сделки не действительно. Пойдем, тогда. Да. вы, вы да, в суд, и в суд напишет, как вам. Это произведенное ее отчуждение, если апелляционным судом... Ну у просто, у я не раздевает. знаю, как можно поднять вопрос в Харькове, это уже просто. Может собраться, может вы соберетесь, я не знаю. Ну как то достучаться и сказать? Что вы вообще мониторите, чтобы что суд и прокуратура что работали вас, только вместе. Я не могу быть инициатором вот этих разных сборов, что касается защиты ваших прав. Потому что я судья, и вы понимаете... Вот сейчас Подвейска, если бы он был тут присутный, он бы сказал, что по любому делу он мне бы заявил отвод, поскольку я с вами в несудебном порядке общаюсь. Я как председатель могу общаться только по организационным вопросам, а никаких не по, непоправ... правовым вопросам, вы понимаете? Поэтому я прошу защиту, поверьте, я могу только постановить, вот сама как судья, постановить вашу пользу решение, больше ничего не могу сделать. Ну, когда мы там судим и обсуждаем, там, правильно говорить, про надание методичной допомоги, какие-то поднять правовые вопросы, как они должны правильно решаться. А это уже, ну, есть у нас масса сейчас общественных организаций. Есть масса у нас сейчас комитетов. Вот, я вам вот, раньше говорила, сейчас. Но мы должны поднять все общественное. И мы мы, понимаем, мы будем это. Будем не остановимся в Сурамане. Да. Да. Потому что вы мы... остались без жилья. Остались да, без жилья. у нас одно только это жилье. у нас нет. Я, да. Как вы не должны? У вас есть квартира, одну из десяти квартир вы потеряли. Вы потеряли единственное жилье. Поэтому, конечно, надо поднять данные. Вот именно, вот, именно общественность, общественность. Только это вам поможет, я думаю. Ну а что касается, ну и вот, конечно же, уголовные дела, уголовное дело, где предмет, предметов квартира есть, квартира есть о совершение преступления, как бы это сто процентов основания для признания сделки недействительной. Нет, Biz нам прокуратура помогла. Ну, слава Богу, молодец, что просто не всех объединила, не всех. Чтобы все, ходить да, в Kızük… выборочно ja, тоже там. Людей, Но сейчас тоже, вы посмотрите, они еще первый этап прошел, сейчас второй. Ну, еще же остались квартиры. Ну, еще же квартиры, квартиры, и, да, чтобы что был третий этап, третий. И вот еще тоже, да. а не они, они все. Налогов, на ну, нет, ну, вот это только, ну, нет, ни расчетных счетов, ничего. Вообще, И он не уклоняется от уплаты налогов. За ним 200 квартир, да. он совершает, даже нам занимают деньги, но налоги он не платит. А, там уже для то есть... этого тоже ну, да. есть уроки. Вы идите, вы вовсюду, вовсюду пишите, вы это пишите. Да. Поэтому, да. ну, я вам сказала, все шумало. вопрос технического характера. Да. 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 Мы знаем, у вас завтра будут перевыборы. Желаю вам удачи, чтобы спасибо, вас проекты поддержали. И второе, если у вас все благополучно пройдет, я в этом больше чем уверен, по датам приемов, как можно будет согласовать, чтобы увидеться с грошевой, там, если нужно будет еще с вами? Ну, у нас график висит, она по через неделю двое она принимает. Все будет, да. Я с ней, она завтра будет. Все, хорошо. Будем очень благодарны. Антонин освещать в киевском суде, а правильно надо, правильно надо сейчас общественность. общественность сейчас учит. Но ну да, нам очень. Антонина извините, можно я как бы не по подвеске, а я вот по Базорову. Это его как бы филиал, так сказать, отдельно существующее звено и так далее. Вот, ну, вам, наверное, известен Лебедев Михаил Иванович, который является представителем всей его Ермухамеда, Дорож и так далее. Вот смотрите, сейчас у меня три уголовных дела. В отношении, ну, по мошенничеству Базоров-Дорож, в отношении исполнителя, это самое то есть, э, внесение это, э, заведомо неправомерной информации, не, неправдивой информации в автописи имущества с целью его хищения, и в отношении Лебедева, что он э, с 2015 -го года не выполняет решение суда, вступившего законную силу. Ага. Э, вот у меня такой вопрос. То есть как, получается, что я вот, э, в двух районах, в Киевском, потому что это объединенное по мошенничеству, и в Дзержинском, там, где ага. представительная служба у меня следует следующий судья Ашалеева. Вот смотрите, как бы при наложении ареста, то есть, как бы, следователь э, написал клопотание на свече в э, ну, про накладание ареста на квартиру, потому что э, гражданское дело, э, как не, бы, мы, мы, а мы проиграли, э, вот, ну, как бы, э, ну, там Но, вообще... совершенно ну, правильно, это правило. вообще по вот. Да, конечно, ну, я просто, у меня вот такой вопрос, то есть, как бы, нам э, э, следственный судья отказывает наложение ареста, хотя, ну, как бы, квартира является предметом криминального озвучивания, вот и, ну как бы, и просят наложение ареста. Ну, естественно, Базуров перепродал там Ярмухамедову, и теперь же как бы вызывает суд вот этого нового собственника, да? А этот Ярмухамедов, хотя он все знаю, он, ну как бы, я просила, в общем, чтобы меня доучила до этого процесса, и я показываю, как бы, доказательства того, что этот Яр Мухаммедов, он в 2012 году покупает мою квартиру, не регистрирует в Буты и представляет интересы Базурова о моем выселении, будучи уже собственником, понимаете? И лишнее суду, что Базуров э, не кинул лишним позывачем, ну, именно по иску о, о выселении и так далее. Но они мне там своими там, способами выбили двери, заблокировали, тоже поставили сигнализацию, что я туда ничего ни личных вещей 2014 -го года, никакого майна. У Лебедина находится на ответственном хранении за имущество. Ян Мухаммедов живет три года со своей женой, с собакой, пользуется моим майном. И теперь он ее перепродает вот 13 февраля новым жильцам своим же майном. Ну вот такой вот кавардак в итоге. Ну почему это им все удалось? Потому что мне был наложен арест на квартиру, то есть нам отказали даже в апелляционном суде как бы это что в отличие не да вот и и, и, это самое. и что меня больше всего возмутило знаете что Шеренка допустила заседание Лебедева который является представителем яр Ярмухамедова по доверенности mm -hmm. то есть и как бы и задавала такие вопросы следователю а, опять это, это самое то есть о наложении ареста а говорит, вот чем вы аргументируете, для чего вам это надо? То-то, то-то. Потом еще было э, это самое. Экспертиз... Квартиру не продали лишний раз. Для mm -hmm. этого надо. Ну, конечно. для этого, потому, ну, во-первых, там еще и э, мошенничество с майном, но ну, это же надо доказать. Хорошо, и для, майон, этого да. Надо, да, для этого надо зайти в квартиру. То есть надо ну, же конечно, решение. Да. И в итоге все равно как бы ничего. А нет. Теперь у меня вот это вот все, арест не наложен, и в итоге у нас... Э, э, ну, дело, есть, суда, да, суда, вот объединенные объединенное да? в следственном управлении и по машине. Да. Дело, и, все... и, все... равно нет, ну, как ну, бы. Честно это... говоря, не могу объяснить, да. что не наложили. Вы понимаете, арест. то есть не наложили арест. И вот при наналичных обстоятельствах да, подъездка, да. апелляционные суд, Киевские ну. тоже отступы. Ну вот и, Апелляционный... и что мне. Да, ну, что Апелляционный... так, да. Апелляционный Апелляционный я же вам о чем говорю. А потом еще, как бы, это, как бы следователи. Я предоставила документы, я ознакомилась с уголовным делом, потому что материальную справу там получила. И я увидела, что там ходили подписи в доведке посла семьи, когда Базоров передает эту квартиру Ярмухамедову. То есть, знаете, человек там прописано, ну как бы меня прекрасно знает Жеки, потому что, ну как бы мы там все там, крышу меняли, и это самое, то есть меня лично председатель Жека знает. Вот. И он бы мне позвонил, что Лариса эту квартиру продала. Ну, как бы он знает прекрасно это. То есть я в тринадцатом году получаю справку о составе семьи, и мне никто ничего не говорит. А там в 12-м, понимаете, о том, что справка по склад семьи. Вот. И я говорю, что вот эта вот подпись паспортистки поддельная. Шарин, Ну, это я следователь, я целый говорю. И она обращается в суд с тем, чтобы изъять материальную справу и доверку для того, чтобы потом ну, как бы, провести Да, ему тоже отказывают. Суд отказывает. Суд отказывает. То есть она говорит, тимчасовий доступ Шо? до справи. И э, мотивация какая? С не доведено. Ну, как мне выдать? Mm -hmm. То есть мы ей предоставляем э, копию э, моих оригинальных, которые э, у Карташова использовала, ну, как бы у меня там две добитки, Потом mm -hmm. я приношу за 13-й год то, что я лично брала, оригиналы. И э, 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 То есть там просто э, визуально видно, что там просто ну, поддельные mm -hmm. они. Я говорю, возможно, то есть э, они... Well, вот смотри, а а как бы следователь может еще раз обратиться? Да. Не, ну она, мы уже, ну почему, мы как бы уже вызвали на пенсию эту паспортистку, которая, ну, она говорит, я Лару прекрасно помню, ну, ну, у нас -го года мы там проживали в квартире. И она говорит, ну, она говорит, только экспертиза может показать, то есть я говорю о том, что, ну, ну видно, ну как бы я не могу сказать, что это э, именно моя подпись, то есть, ну как бы похоже, но сто э, процентов я говорю, для этого надо б, э, оригинал, чтобы я увидела, во-первых, потому что там. ну ксеров. вот, я говорю, и лучше всего провести экспертизу для того, чтобы сто процентов это говорить. Но я не знала, кто такой Базоров. То есть документом даже в этом Джеке нету, то есть он же должен был предоставить документы Россию. собственника, Россию, понимаете? Россию, вот. Но я, я, имею в виду Шеренко Светлану Ивановну, Леонидовну, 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 да. да, о том, что она, то есть, ну как бы вот я прихожу в суд, и я как слухач, или же я к, это сама, да, сторона по делу. Вот. И, а потом еще что, то есть вызывает Вермухамедова, он не является, повестки он не получает. И Светлана Леонидовна, то есть она говорит такую фразу, от которой я просто чуть в обморок не упала. Она говорит, ну это же Ермухамедова есть представитель Лебедев, пригласите его. То есть судья знает, кто чей это, то есть она в курсе всех, в в в всех событий. Но меня это просто, то есть я э, ознакомилась с материалами уголовного дела, то есть я пос посмотрю, на что она вообще ссылается, ну, как бы, э, ну, знаете, моему возмущению нет. Смотрите, ну, э Дело в том, что вот ее отказ э, не следователю никаким, никаким образом не препятствует еще раз, еще раз обращаться. Да. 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 Поэтому пускай обращается следователям, а мы им как бы ну, дело в том, что они... этот вопрос обсудим. Да, да вопрос, потому что 13-го он, и... да, он, уже перепродал другому человеку. Это, это вообще да. нет, ну, конечно, А 11 го, 11 -го, -го, они не -го, и не -го Там просто могут тоже пострадать люди ну, конечно, это добросовестные приобретатели. Да. Мы а обсудим вот. эту и, Да, если и, можно, да. это ну, как бы такой момент. Вот вынесено mm -hmm. было заочное решение о моем населении, mm -hmm. да, ну, как бы, и вот о чем я, конечно, понимаю, что они очень сильно достают судей, то есть они обращаются с жалобами, они пишут везде, вот, ну, как бы это их тактика, что?